Доброе утро, девушка. Не хочешь со мной на русском языке говорить? Почему? Обоснуйте. Как вас зовут? Вы мне это самое... Я вас не понимаю. Прошу со мной поговорить на понятном языке. Давайте на белорусской мове тогда. Чи на по-польску. А? О, бачите, як нічого не зрозуміло мне. Болторусія ча. Ну ти кайпуща Болторусія, тоді ж не кесим Болторусішки. Ну, як працаваць цяпер? Што у меня сегодня? Рейс, як? Як вас звать? Повардос. Куріусу графікас. Jūs? Darbo grafikas, kur jūs? Jūs vakar baigė darbą kelintį valandą. Pas jūs dabar turi poilsiai laikas būti. Jūs atėjate darbą. Римтей? Вот и поговорили. Так, я пошел домой тогда.